Письма римскому другу. Из Марциала. Нынче ветрено, и волны с перехлёстом. Скоро осень, все изменится в округе. Смена красок этих трогательней постум, чем наряда перемена у подруги. Дева теши до известного предела. Дальше локтя не пойдешь или колено. Сколь же радость непрекрасная вне тела. Ни объятий невозможно, ни измена. Посылаю тебе постум эти книги, что в столице мягко стелют, спать не жестко. Как там Цезарь, чем он занят? Все интриги, вероятно, до обжорства. Я сижу в своем саду, горит светильник. Ни подруги, ни прислуги, ни знакомых. Вместо слабых мира этого и сильных лишь согласное гудение насекомых. Здесь лежит купец из Азии, толковым. Был купцом он деловит, но незаметен. Умер быстро, лихорадка. По торговым он делам сюда приплыл, а не за этим. Рядом с ним легионер под грубым кварцем. Он в сражениях империю прославил. Столько раз могли убить, а умер старцем. Даже здесь не существует постум правил. Пусть и вправду постум курица, не птица, но с куриными мозгами хватишь горя. Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции у моря. И от Цезаря далеко, и от вьюги. Лебезить не нужно, трусить, торопиться. Говори, что все наместники ворюги, но ворюгам не милей, чем кровопийца. Этот ливень переждать с тобой, Гетера. Я согласен, но давай-ка без торговли. Брать сестерцы с покрывающего тела, все равно, что дранку требовать у кровли. Протекаю, говоришь, но где же лужа? Чтобы лужа оставлял я не бывало. Вот найдешь себе какого-нибудь мужа, он и будет протекать на покрывало. Вот и прожили мы больше половины. Как сказал мне старый раб перед таверной, мы, оглядываясь, видим лишь руины. Взгляд, конечно, очень варварский, но верный. Был в горах, сейчас вожусь с большим букетом. Разыщу большой кувшин, воды налью им. Как там в Ливии мой постум или где там? Неужели до сих пор еще воюем? Помнишь постум у наместника сестрица? Худощавая, но с полными ногами. Ты с ней спал еще, недавно стала жрица. Жрица постум и общается с богами. Приезжай, попьем вина, закусим хлебом или сливами. Расскажешь мне известие. Постелю тебя в саду под чистым небом. И скажу, как называются созвездия. Скоро постум, друг твой любящий, сложение. Долг свой давний вычитанию заплатит. Забери из-под подушки сбережения. Там немного, но на похороны хватит. Поезжай на вороной своей кобыле. В дом Гетер под городскую нашу стену. Дай им цену, за которую любили. Чтоб за ту же оплакивали цену. Зелень лавра, доходящая до дрожи, дверь распахнутая, пыльное оконце, стул покинутый, отставленное ложе, ткань впитавшая полуденное солнце, понт шумит за черной изгородью пиней, чье-то судно с ветром борется у мыса, на рассохшейся скамейке старший Плиний, дрозд щебечет в шевелюре кипариса.